Американські військові допомогли покращити системи радіоелектронної боротьби на винищувачах F-16, які Бельгія, Данія, Норвегія та Нідерланди передали Україні. Тому це дуже серйозний противник. Перед фахівцями стояла подвійна проблема: систем, що використовується на f 16 немає на озброєнні у самих Сполучених Штатів, а їх оптимізацію потрібно було провести у дуже короткий термін. Американці вивчили конструкцію систем РЕБ, які знаходились на літаках союзників, і розробили підходи для їхнього перепрограмування. Після цього система була протестована разом з колегами по коаліції, які перевірили унікальні елементи і покращені процеси. Перепрограмування. Все це було зроблено, і тепер українські F-16 мають надзвичайно ефективну систему РЕП проти російських загроз. ВВС США заявили о том, що істрібі f 16 які передаються Україні, оснащені новішими системами радіоелектронної боротьби. Обновлення були внесені іменно для роботи для боротьби з російськими розчетами. ПВО. Их, в частности, как об этом пишет издание Defense Express, проводило спецподразделение американских ВВС 350 Spectrum Warfare Wing. А, то есть 350 специальное подразделение Spectrum. А, операция по обновлению была уникальной. Другие союзники по НАТО не ставились в известность. Работы проводились секретно от них. В частности, Defense Express пишет, что вероятно всего речь идет о о установлении на М 16 контейнера, который они называют и CIPS, CGS, разработки совместной датской компании Термо, итальянской, Леонардо, которая включает в себя новейшую цифровую станцию радиоэлектронной борьбы, которая позволяет ставить помехи на РЛС самолетов и зенитных ракетных комплексов, а также станцию фиксации угрозы ракетной атаки, за счет обнаружения самих приближающихся ракет. Американские специалисты сделали это на основе алгоритмов, которые используют в воздушных силах США для противодействия именно конкретно российским системам ПВО. То есть эта конкретная система заточена под российские системы ПВО. Также сообщается о том, что военные Нидерландов и Дании не имели доступа к американским передовым решениям. Ни одна из стран НАТО. Подобный комплекс на своем вооружении сегодня не имеет, то есть это экспериментальные модели, новейшие, которые американский Пентагон принял решение поставить, несмотря, скажем так, на определенные риски, они пошли на риски, связанные с секретностью, ну и, понятно, неизбежные трения, союзники по НАТО начнут задавать американцам вопрос, как же так эти системы прошли мимо них почему их решили поставить напрямую украинцам. Тем не менее, самолеты F-16, как заявил сегодня президент Зеленский, сыграли ключевую роль в отражении ракетной атаки 26 августа, которую предпринял противник. То есть они использовались для уничтожения ракет, в первую очередь, крылатых противника. Ну и вот теперь все прекрасно понимают, что любая операция, которая будет планироваться, в первую очередь, наступательная, возможно, только в случае эффективного применения авиации, в первую очередь западной авиации. Кстати, еще один политический узник Кремля, Гиркин Стрелков, который сидит в застенках неожиданно решил прокукарекать и через телеграм-канал своей женушки сообщил о том, что, по его мнению, он так сидит, стратег мыслит, он написал о том, что, по его мнению, операция в Курской области, несмотря на ее масштаб, является отвлекающей, как и другие операции, которые будут предпринимать ВСУ, в частности, в Белгородской области. А вот в это время, дескать, ВСУ накапливает резервы и с помощью F-16 готовят реальный удар и реальный прорыв. Где будет этот прорыв, Стрелкову уже известно. По его версии, он говорит, это все произойдет на крымском направлении. Но это, в общем, не новая гипотеза, правда, ничем не подтверждена. Ее высказывали и отдельные российские z военкоры и западные аналитики. Однако, еще раз повторю, никакого реального пока подтверждения она не имеет. Ну, вот такая вот, скажем так, истерика уже в прямом смысле поднялась. На фоне с поставками американских новейших систем радиоэлектронной борьбы, ECIPS CGS очень хорошо вам зайдет новость о том, что на оборону Курской области российская армия, армия бросила 130 миллиметровой гаубицы времен Иосифа Сталина. Именно так. Гаубицы М46 образца 1951 года запечатлела официальное телевидение Министерства обороны РФ на кадрах. Боевая работа расчета вроде М-46 группировки войск «Север» в э, приграничном районе Курской области. Сообщается о том, что сталинские э, гаубицы поставили для уничтожения мобильных бронированных групп ВСУ. Снаряд это достаточно редкий, 130-мм. Она поступила на вооружение в далеком 51-м году, когда был еще жив Сталин. Однако уже в середине 70-х ее заменили на геоцент. Б. Более современная 152-мм, это да, основной калибр российской армии. Но вот подобного старого э, дерьма, в принципе, в России накоплено много. Но вот такого периода, уже 1951 э, года, это в определенной мере, будем так говорить, э, редкость. Такой себе раритет, который с удовольствием э, собрали бы какие-то коллекционеры э, оружия. Также сегодня, как пишет издание ⁇ Политика ⁇ Украина собирается передать Вашингтону список целей на территории РФ, которые смогут поразить ВСУ, для того, чтобы убедить Белый дом снять ограничения на применение дальнобойного... Оружие. Это очевидно, об этом сегодня не говорил Зеленский, эту, эту информацию только написала политика со ссылкой на свои источники. Сообщается, что в течение ближайших дней в Вашингтон с визитом прибудут для офиса президента Украины Андрей Ермак, министр обороны Рустем Умеров. И именно они будут пытаться уговорить американское руководство изменить отношения. Однако сегодня выступил э, спикер военного ведомства Пэт Райдер и заявил о том, что американцы не собираются пересматривать запрет на использование американских дальнобойных ракет. И они считают, что украинские дальнобойные дроны БПЛА ударные вполне способны справиться с целью. Тем более, что есть многочисленные примеры, уже сотни уничтоженных целей на территории Российской Федерации. Также еще одна позитивная новость сегодня была озвучена во время форума, на котором выступал президент Зеленский. Главнокомандующий генерал-полковник Александр Сырский заявил о том, что ВСУ на данный момент контролирует уверенно уже 100 населенных пунктов в Курской области. При этом, как он заявил, наши подразделения продолжают уверенно двигаться вперед, наносить российским войскам значительные потери в живой силе и технике. Общая площадь под контролем украинских сил обороны достигла 1294 квадратных километра. Также было взято в плен, по официальным данным, почти 600 российских военных. Западная печать сообщала о цифре как минимум в 5 раз выше. 3000 российских военных, такую цифру называли, более, скажем так, реальной и близкую к цели. Однако все эти цифры как минимум официально, еще раз повторю, официально не подтверждается, но тем не менее сегодняшний день, вы видите, был очень насыщенный цифрами и событиями и пресс-конференцией президента Украины. Завтра увидим итоги заседания экстренного заседания Совета НАТО, Украина, которая должно принять решение о передаче Украине дополнительных типов вооружений, связанных, в том числе, с теми операциями, которые проводятся в данный момент. Ситуация в Покровске продолжает оставаться крайне напряженный. В городе продолжается эвакуация. Там введен практически 24-часовой комендантский час. Противник бросает свои лучшие подразделения. Именно с донецкого направления противник не переводит свою лучшую часть. Они снимают с других направлений, в частности с Харьковского, для того, чтобы сдерживать наступление ЗСУ в Курской области. Поэтому задача для противника является приоритетной. Битва за Покровск, Впереди ситуация там достаточно сложная и напряженная.